cry. And now I'm back to see you dance just one more time. So please, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. Never seen anybody do the things you do before. They say, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, look me in my eyes. Just like you know me, I've been dancing my whole life. Do you just fantasy me dance just one more time? Ooh, I see you, see my eye like a star. Just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. Never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah, yeah. Many a time I make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. Never seen anybody do the things you do. Всем привет, друзья! Здравствуйте! Сегодня мы с вами присутствуем в городе Пловдив, в Болгарии. Это один из крупнейших городов, тут живет около 400 тысяч людей. И, как мне сказали местные, это один из старейших, древнейших городов Европы. Вроде бы как 12 тысяч лет этому городу. И здесь есть, как мы видим, древнегреческие развалины и остатки древнегреческой архитектуры и наследия культурного. Уличные музыканты, которые очень дружелюбные, и при этом его жена родом из Одессы. В общем, практически землячка. Люди, в принципе, дружелюбные, добрые, гостеприимные. Вот здесь у нас центральная площадь. Гуляют люди, катаются дети, запускаются воздушные фонарики летающие. Значит, тут у нас почта. Вот там дальше за заборчиком у нас также остатки древнегреческих развалин. Сегодня воскресенье, много гуляет народа. Очень много цыган, но, в принципе, они ведут себя нормально. Вот, как-то так. Очень жарко, днем 40 градусов. И очень грязная река протекает, благодаря которой очень много комаров, потому что я живу возле этой реки. Значит, вот такие пока новости на сегодня. Впереди много интересного, друзья. Не забываем подписываться, ставить колокольчик черного цвета, делиться роликом с друзьями, конечно же, и нажимать на лайк. И оставлять теплые комментарии. Горячий привет из города Пловдив, Болгария.